Первые подтвержденные диагнозы коронавируса. Как передалась инфекция и какие районы под угрозой. Вклад в борьбу с COVID-19. Кто откликнулся на призыв о помощи и сколько собрано средств. Распиловка и зачернение льда на реках Якутии. Наблюдается ледостав. Здравствуйте! В эфире новости, в студии Юлия Великодная. Президент России Владимир Путин сообщил, что откладывает подготовку к параду Победы 9 мая. По словам российского лидера, для проведения подготовка должна быть начата в настоящее время. Однако риски, связанные с эпидемией, пик которой не пройден, еще чрезвычайно высоки. Поэтому поручаю министру обороны, руководителям силовых ведомств, органов власти всех уровней изменить график и перенести подготовку к военному параду на Красной площади, к парадам в регионах. Отложить все массовые публичные мероприятия, которые были запланированы в ознаменование 75-летия Великой Победы. В этой связи отдельно хочу обратиться к миллионам наших граждан, участникам всенародной акции «Бессмертный полк». Разделяю ваши чувства, потому что сам, не по должности, а по зову сердца, иду в одном строю вместе с вами. Более 4000 положительных тестов на коронавирус было сдано в России за минувшие сутки. При этом 286 человек были выписаны из больниц по выздоровлению. Всего на территории нашей страны 32 тысячи вирус-положительных пациентов, а число выписанных увеличилось до 2590 человек. 273 скончались. Ситуация по коронавирусу в Якутии остается напряженной. За прошедшие сутки в республике зарегистрировано 11 новых случаев заболевания. Подробности у моего коллеги Юрия Осипова. Юра, здравствуй, тебе слово. Юлия, здравствуй. Число заболевших коронавирусной инфекцией в Якутии продолжает увеличиваться. Вместе с этим расширяется и география заболевания. За прошедшие сутки первого заболевшего выявили в городе Мирном. Это наш гражданин, который проходил лечение в Подмосковье, вернулся на днях, находился на самоизоляции вместе с родителями. И вот, к сожалению, выяснилось, что в Москве он уже, проходя лечение в больнице, уже заразился коронавирусной инфекцией. И вчера он помещен вместе с отцом в больницу. Таким образом, на сегодняшний день, помимо Мирнинского района, болезнь была зарегистрирована в городе Якутске, Алданском, Ленском, Вилюйском и Горном районах. За день число официально подтвержденных случаев заболевания выросло на 11 человек и сегодня составляет 47. 16 из них выздоровели и 31 находятся на лечении в различных медицинских учреждениях республики. За сутки число заболевших в столице региона возросло на 5 человек, и сегодня мы говорим уже о 8 больных. Трое из новых инфицированных – это соседи женщины, которая проживает в Мархе. У нее ранее выявили коронавирусную инфекцию и поместили на лечение. Кроме того, болезнь зафиксировали у мужчины, который прилетел в Якутск вчера. И из здания аэропорта сразу был госпитализирован в обсерватор. Также были получены положительные результаты на COVID-19 у работника одного из городских предприятий. Также 4 новых случая заболевания выявлены в Алданском районе республики. 3 из них – это контакты супружеской пары, которая работает на рынке. И 1 новый случай – это санитарка Алданской больницы. Выяснилось, что след заражения привел к женщине, которая прилетела в Алдан из Кисловодска через Москву. Скорее всего, как специалисты считают, передача пошла по линии детей. Дети играли на общей квартальной площадке в Алдане. И вот как раз, так как ребенок был уже инфицирован, то вот от нее пошла передача детям, а этот ребенок уже заразил вот эту санитарку. Еще один новый случай заражения зафиксирован в Вилюйском районе. Болезнь выявлена у супруга женщины, которая проходила лечение в травматологическом центре Санкт-Петербурга. Без изменений ситуация с больными остается в Ленском и Горном районах. Там по-прежнему 5 и 2 заболевших соответственно. Между тем, на Чаиндинском месторождении, где был зарегистрирован очаг заболевания, указом главы региона введен полный карантин.
Запрещены все выезды и въезды на территорию. Сейчас с помощью «Газпрома» мы будем проводить масштабное поголовное тестирование всех работающих там, их несколько тысяч человек, на предмет выявления потенциальных носителей вируса. Но сейчас уже мероприятия проводятся структурами «Газпрома» по локализации больных с температурой, по выявлению возможных контактов. Их у нас пока несколько десятков. Таким образом, на сегодняшний день в республике картина распространения коронавирусной инфекции выглядит следующим образом. В столице региона 7 больных, в Алданском районе 14, в Вилюйском 2, в Мирнинском 1, в Ленском 5 и в Горном районе 2. Сегодня в республике работает 8 лабораторий, в которых проводят анализы на выявление коронавирусной инфекции. 4 из них находятся в Якутске, и по одной лаборатории работают в Нерингре, Мирном, селе Майя Мегино-Кангаласского района. Также одна лаборатория сегодня открылась в Алдане. Который находится в филиале центра СПИД. И мы думаем, что благодаря внедрению данного исследования у нас процесс выявления данной категории граждан значительно ускорится. По сообщению Роспотребнадзора, в день по республике проверяют от 600 до 900 анализов. За весь период было проведено порядка 14 тысяч исследований. Самым эффективным средством борьбы против распространения инфекции является социальное дистанцирование. Поэтому сегодня самое важное – сохранять режим самоизоляции и без особой надобности не выходить из дома и не посещать места скопления людей. Юлия, на этом у меня вся информация. Спасибо, Юра. В связи с тем, что в республике с каждым днем увеличивается количество заболевших COVID-19, на местах необходимо усилить работу по предупреждению распространения коронавирусной инфекции. Такую задачу перед главами муниципальных образований и городских округов поставил глава Якутии Айсен Николаев в ходе совещания по эпидситуации в режиме видеоконференц-связи. В первую очередь главам муниципальных образований необходимо усилить контроль над самоизоляцией граждан, прибывших на территорию республики из других регионов страны и зарубежных стран. Второй момент касается организации работы обсерваторов. Кроме того, Айсен Николаев особое внимание уделил вопросам проведения пасхальных богослужений в городах и районах республики и проведению родительского дня, который в этом году выпадает на 28 апреля. В Якутии с середины февраля по апрель направлено из резервного фонда более 286 миллионов рублей на мероприятия по недопущению распространения новой коронавирусной инфекции в республике. Деньги пошли на приобретение медицинской техники, а также на содержание обсерваторов. Для разовой адресной помощи гражданам в возрасте старше 65 лет, проживающим на территории городских округов Якутск и Жатай, было направлено 55 миллионов рублей, 10 миллионов направлено на выплаты стимулирующего характера медикам. Глава республики Айсен Николаев призвал региональные компании внести вклад в борьбу с коронавирусной инфекцией. Откликнулись ЕТЭК, Селигдар, Полиметалл и Тарынская золоторудная компания. В общем, они направили 72 миллиона рублей. Подробности далее. Помощь, предусмотренную для борьбы против пандемии COVID-19, проводят через Фонд будущих поколений. Но перечень приобретаемого медицинского оборудования, приборов, медицинских препаратов фонд согласовывает с Минздравом Якутии. Нам помогли Якутская топливно-энергетическая компания, и к нам они предоставили рентгенаппарат, который является для обследования больных пневмонией. И там на 3 рабочих места аппарат цифровой, и в этом аппарате очень хорошо будет видно поражение легких, страдающих пневмонией или коронавирусной инфекцией. Вчера Якутская республиканская клиническая больница получила современный бронхофиброскоп. Уже в ближайшее время здесь ожидают поставку системы УЗИ, аппарат ИВЛ, а также противоэпидемические комплекты «Кварц-1». К нам предоставлен видеобронхоскоп, который актуален в настоящее время для исследования наших пациентов с пневмонией на фоне коронавирусной инфекции, которая в большинстве случаев коронавирус вызывает вирусную пневмонию. И этот аппарат будет пользоваться для диагностики, постановки диагноза на наших пациентов.
Деньги, выделенные промышленными компаниями на борьбу с коронавирусной инфекцией, в первую очередь будут использованы на покупку современного медицинского оборудования. Так, в ближайшее время дополнительной техникой будут оснащены Республиканская клиническая больница номер 3, Республиканский центр по профилактике и борьбе со СПИДом, а также Алданская центральная районная больница. Юрий Осипов, Михаил Неустроев, Якутск. Волонтеры вышли на улицы Ленска, чтобы помочь нуждающимся, рассказывает Денис Семенов. В Ленске с целью недопущения распространения коронавирусной инфекции ограничено движение автобусов. Кроме того, производится ежедневная дезинфекция внутри салонов. Управляющая компания обрабатывает места общего пользования многоквартирных жилых домов. Проводятся работы по дезинфекции входных дверей, стен, приборов отопления, лестниц, полов, перил и лифтовых кабин. Для работников Центральной районной больницы силами ленских индивидуальных предпринимателей, занимающихся пошивом одежды, изготавливаются средства индивидуальной защиты. Они должны пошить 100 комплектов средств индивидуальной защиты, куда, вот я уже сказал, да, входит комбинезон, халат и нательное белье в количестве 100 комплектов. И я надеюсь, что вот к субботе первые 15-20 комплектов у нас появится. И до середины следующей недели мы сможем все 100 комплектов в городе пошить и предоставить Центральной районной больнице. Здравствуйте. Вот вам небольшой подарок от неравнодушных жителей города в рамках волонтерской программы «Помоги своему ближнему». Для помощи незащищенным слоям населения в Ленске стартовала акция «Помоги другому». Жители города, предприниматели, которые и сами в настоящее время находятся в нелегком положении, приобретают продуктовые наборы, в которые входят товары первой необходимости – макаронные изделия, крупы, растительное масло, тушенка, сахар и другие. Заранее был создан необходимый список подходящих продуктов для помощи малообеспеченным семьям, людям, инвалидам, людям с ограниченными возможностями. И далее молодежная администрация, волонтеры молодежной администрации, волонтеры города развозят необходимые продукты по городу. Мы приезжаем, звоним в дверь, не заходим в квартиру, не здороваемся, просто ставим либо пакет на пол, либо если человек сам не может передвигаться по каким-либо причинам, мы его ставим туда, куда его говорят. Все, и уходим. На сегодняшний день доставлено по адресам уже 100 продуктовых наборов. В штабе волонтерской организации ждут в своей очереди еще около 80 комплектов, которые пополняются ежедневно. Денис Семенов, Виталий Андреев, Ленск. Праздничная пасхальная служба в Градоякутском Преображенском кафедральном соборе пройдет в онлайн-режиме. В Якутске приостановили проведение религиозных массовых обрядов и церемоний в рамках мер по противодействию распространению коронавирусной инфекции. Православные верующие смогут увидеть прямую трансляцию пасхального богослужения в эфире нашего телеканала с 23 часов 18 апреля до 2 часов 19 числа. Вы, оставаясь дома, смотря телевизор, слушая эти благодатные звуки, тоже будете приобщены к пасхальной радости, к пасхальному празднику. Пожалуйста, оставайтесь дома. Это исключительная Пасха, особенная. Оставайтесь дома, совершайте молитву домашнюю и смотрите пасхальное богослужение на канале Якутия-24. Противопаводковые мероприятия переходят в активную фазу. Началось ослабление прочности льда методом распиловки, а также зачернения льда. На двух крупных реках Якутии, Лена и Колыма в этом году объем работ рассчитан примерно на 480 гектаров, а зачернение и распиловка на суммарную протяженность 4 километра. По состоянию на 17 апреля зачернение уже составляет 52% от общего объема, а распиловка составляет 51%. Эти работы проводятся на 8 муниципальных образованиях. На реке Лена это начиная от Ленска до Сангаров. На реке Колыма это Зырянка и Среднеколымск. В настоящее время на реках Якутии наблюдается ледостав, а в Иркутской области на посту Усть-Кут лед начал понемногу таять. Образовались забереги. По прогнозам, вскрытие Лены в Ленском районе реки Алдан ожидается в первой декаде мая. Во второй декаде месяца лед должен тронуться в центральной Якутии. Это реки Амга и Вилюй. К концу мая вскроются уже северные реки Оленек, Яна, Индигирка и низовье реки Колыма. На этом все. Оставайтесь с нами. До встречи в эфире.